السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Был один сподвижник, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, из числа ансаров, Хазрат Халят бин Рафи Зарки. Он был из тех счастливцев, которые принимали участие в битве при Бадре и Ухуде. Всевышний Аллах одарил его большим потомством. В одном из повествований сказано, что Хазрат Муаз бин Рафи говорил от имени своего отца следующее: «Я вместе со своим братом Хазратом Халяфом бин Рафи и посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправился на битву при Бадре. Наш верблюд был очень слабым. Когда мы достигли местечка Брит, наш верблюд сел. Я взмолился и пообещал принести этого верблюда в жертву Всевышнему Аллаху. Мимо проходил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он спросил: что случилось? Мы рассказали ему обо всем. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, остановился возле нас и совершил омовение. В оставшуюся воду от омовения он добавил свои слюни. Затем, по его повелению, мы открыли рот верблюда и залили туда немного этой воды. Затем он побрызгал этой водой голову, плечи, шею, горб, спину и хвост этого верблюда. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вознес мольбу, чтобы его верблюд довез их до местечка Бадр. После этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, поехал дальше. И мы также продолжили свою поездку. Таким образом, мы догнали посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в местечке Мансас. Наш верблюд шел впереди всего каравана. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, видя это, улыбался. Благодаря мольбе посланника Аллаха, слабый верблюд вырвался вперед, и мы достигли местечка Бадр. На обратном пути в местечке Масаля наш верблюд вновь сел. Тогда мой брат зарезал его и раздал его мясо в качестве милостыни.
Они сделали это, поскольку обещали это Всевышнему Аллаху. Упоминается еще об одном сподвижнике по имени Хазрат Хариса бин Сурака. Он погиб спустя 2 года хиджры в битве при Бадре. Его мать звали Рабия бин Назар. Она приходилась тете Хазрата Анаса бин Малика. Он принял ислам вместе со своей матерью еще до хиджры, после смерти своего отца. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Саиба бин Усмана бин Маз'уна. Хазрат Абу Наим повествует: Хазрат Харса бин Сурака очень хорошо относился к своей матери. Он относился к ней хорошо до такой степени, что однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Я видел его в раю. Его убил человек по имени Хабан бин Арка в битве при Бадре. Он выпустил стрелу в его шею в тот момент, когда он пил воду у водоема». Хазрат Анас, разиллаху анху, повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, шел пешком, и один из ансаров присоединился к нему. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил его: «О, Хариса, в каком состоянии ты встретил утро?» Он ответил: «Я встретил утро с верой во Всевышнего Аллаха». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Следи за тем, о чем говоришь, поскольку в каждом слове может быть скрыта истина». Этот молодой человек сказал: «Мое сердце удалено от этого мира. Я не сплю ночами, я не ем и не пью целыми днями. Значит, я помню Аллаха ночью и соблюдаю пост днем, как будто я вижу трон Всевышнего Аллаха собственными глазами, как будто я вижу людей рая, как будто они встречаются друг с другом, как будто я вижу людей ада, они кричат». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Храни это состояние. Ты тот, в сердце которого Всевышний Аллах зажег свечу веры». Затем он, обратившись к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Помолитесь за меня, чтобы я принял мученическую смерть». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вознес мольбу, и в один из дней битвы при Бадре посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вызвал к себе всадников. Он был одним из первых и стал первым всадником-мучеником. Повествуется, что он был первым ансаром, принявшим мученическую смерть в битве при Бадре. Когда об этом узнала его мать, она подошла к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказала: «Знаете ли вы, насколько я любила Хариса? Он служил мне. Если он вошел в рай, то я буду терпеть. Если нет, то Всевышний Аллах знает лучше, что я могу сделать с собой». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О умми Хариса, он попал не в один рай, а во множественные сады рая. Хариса пребывает в наивысшем саду рая». После этого она сказала: «Я буду обязательно проявлять терпение». Еще в одном повествовании, когда она возвращалась после встречи с посланником Аллаха, она улыбалась и говорила: «Это здорово, Хариса, это здорово».
В битве при Бадре Всевышний Аллах уничтожил главу неверных, опозорив их. И одарив мусульман успехом и уважением. Когда Всевышний Аллах изрек: «О люди Бадра», посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Рай стал обязательным для вас, делайте все, что вам пожелается». Слова здесь «делайте все, что вам пожелается» не означают совершение греха. Они означают, что вы всегда должны следовать согласно учению Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах сам укажет им пути. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в отношении Хариса бин Сураки, который стал мучеником, сказал то, что он пребывает в наивысшем саду рая. Был еще один сподвижник по имени Хазрат Аббас бин Бишр. Он погиб спустя 11 лет после хиджры в битве при Ямаме. Он был известен под прозвищем Абу Бишр и Абу Раби. Он был из племени Абдуль-Ашаль. У него была только дочь, которая тоже умерла. Он принял ислам посредством Хазрата Мусаба бин Умейра до принятия ислама Хазрата Саад бин Муазом и Хазратом Усайдом бин Узейром. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Абу Хузайфы бин Укба. Он вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, принимал участие во всех битвах. Он был среди тех сподвижников, которые должны были покончить с Каабом бин Ашрафом. История смерти Кааба бин Ашрафа была описана в книге Сират Хатам ан-Набиин, в книге Хазрата Мирзы Башира Ахмада, разиаллаху анху. Он писал: то, как битва при Бадре породила вражду в сердце иудеев Медины, уже упоминалось в отчете Газва Бану Кинка. Но, к сожалению, даже изгнание группы Бану Кайнук не смогло привести других иудеев к примирению. И они продолжали свои беспорядки и нарушения. Таким образом, инцидент с Каабой бин Ашрафом также является связующим звеном в этой самой цепочке. Хотя Кааб был иудеем по религии, он не был евреем по происхождению, скорее он был арабом. Его отец Ашраф был очень умным и хитрым человеком из племени Бану Нибхан, которая переселилась в Медину и развила свои отношения с племенем Бану Назир, став их конфедератом. В конечном итоге ему удалось обрести такую силу влияния, что Абу Рафи бин Абуль-Хакик, глава племени Бану Назир, выдал за него замуж свою дочь. Именно эта его дочь родила Кааба, который вырос, чтобы достичь еще большего статуса, чем у своего отца. В конечном итоге он обрел такие способности, что все иудеи Аравии начали принимать его в качестве своего главы. Помимо того, что Кааб был хорошо сложенным и привлекательным человеком, он был красноречивым поэтом и очень состоятельным человеком. Благодаря своим щедрым расходам он всегда держал ученых и других влиятельных личностей своей нации под своим контролем. Однако с моральной точки зрения он был человеком с крайне недобросовестной моралью, он был мастером в искусстве тайных схем и заговоров. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершил переселение в Медину, Кааб бин Ашраф вместе с другими иудеями также принимал участие в подписании договора, составленного посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям,
относительно взаимной дружбы, мира, безопасности и коллективной обороны между иудеями и мусульманами. Однако в глубине души и в сердце Кааба горел огонь злобы и вражды, и он начал выступать против ислама и его основателя через секретные схемы и заговоры. Таким образом, отмечается, что каждый год Кааб жертвовал большие суммы иудейским ученым и религиозным лидерам в качестве благотворительности. Однако после переселения посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда эти люди пришли собирать свои ежегодные пособия, в ходе обсуждения он начал упоминать о посланнике Аллаха и расспрашивал их о своем мнении в отношении него в свете религиозных писаний. Они отвечали, что похоже, что он был тем самым пророком, который был обещан им. Кааб был очень недоволен этим ответом и отослал их, не представив им свою обычную благотворительность. Когда иудейские ученые потеряли хлеб с маслом, спустя какое-то время они вернулись к Каабу. Они признались ему в том, что неправильно истолковали знаки и что снова задумались над тем, что в действительности Мухаммад не был пророком, который был обещан им. Этот ответ и был целью Кааба, и он был удовлетворен им ответом. После этого он восстановил свою ежегодную стипендию. Во всяком случае, это была всего лишь религиозная оппозиция, которая, хотя и была выражена неприятным образом, не могла быть неприемлемой вообще. И Кааб преследовал не только эту цель. Однако после этого оппозиция Кааба приняла более опасную форму, и в конечном счете после битвы при Бадре он начал применять такую тактику, которая была крайне озорной и крамольной, и создала очень опасные обстоятельства для мусульман. На самом деле, до битвы при Бадре Кааб считал, что это религиозное рвение было временным, и что постепенно все эти люди разойдутся сами и вернутся к религии своих предков. Однако по случаю битвы при Бадре, когда мусульманам была предоставлена необыкновенная победа, а большинство вождей курайшитов были убиты, он понял, что эта новая религия не вымерла сама по себе. Следовательно, после битвы при Бадре он решил предложить все усилия, чтобы отменить и уничтожить ислам. Первое выражение его сердечной злобности и ревности произошло тогда, когда известие о победе в битве при Бадре достигло Медины. Услышав эту новость, Кааб сказал, что эта новость показалась ему ложной, потому что Мухаммад не мог одержать победу над такой большой армией курайшитов. Он не поверил, что такие знаменитые вожди Мекки будут смешаны с пылью. Он утверждал о том, что если бы эта новость была правдой, то смерть была бы для них лучше, чем такая жизнь. Когда эта новость была подтверждена, и Кааб был уверен, что победа в битве при Бадре принесла исламу такую силу, которая была выше его таких самых смелых мечтаний, он стал одержим гневом. Он немедленно приготовился к поездке и отправился в Мекку. Силой своей убедительной речи и поэтического языка он воспламенил огонь, разжигавшийся в сердцах курайшитов. Он создал в их сердцах неутолимую жажду мусульманской крови, чувство мести и вражды. Затем, когда в результате его подстрекательства их эмоции переполнились, Кааб завел их во внутренний двор Каабы и, вручив им покрывало Каабы, заставил их принести клятву относительно того, что они не успокоятся, пока ислам и основатель ислама не будут стерты с лица земли. Создав эту огненную атмосферу в Мекке, этот злой человек обратился к другим племенам Аравии. Он ходил от племени к племени, подстрекая людей против мусульман. Затем он вернулся в Медину и своими провокационными куплетами в грязной и непристойной манере стал оскорблять мусульманских женщин. При этом в своих любовных куплетах он даже не пощадил женщин из дома посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям.
и эти куплеты широко рекламировались по всей стране. В итоге он организовал заговор с целью убийства посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Под видом праздника он пригласил посланника Аллаха в свою резиденцию и вместе с несколькими иудейскими юношами решил убить его. Однако по Божьей милости информация была получена заранее, и этот его план еще не увенчался успехом. В свете договора, который был заключен между жителями Медины по прибытии, посланник Аллаха являлся исполнительным главой и главнокомандующим демократического государства Медины. Таким образом, когда положение дела обострилось до такой степени и были установлены обвинения в нарушении договора, мятежа, разжигания войны, по использованию грязного языка и заговора для убийства посланника Аллаха, он вынес смертный приговор Кабу бин Ашрафу за такие его действия. Именно поэтому посланник Аллаха дал указание некоторым из его сподвижников убить его. Однако из-за мятежа Кааба атмосфера Медины в то время была такова, что могла вспыхнуть гражданская война, которая могла привести к массовым убийствам и кровавым расправам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был готов предложить любую возможную разумную жертву, чтобы предотвратить насилие и кровопролитие. Таким образом, он дал указание, что Кааб не должен быть казнен публично. Скорее, несколько человек должны спокойно найти такую возможность и положить конец этому. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, возложил эту обязанность на верного сподвижника Мухаммада бин Маслама и подчеркнул, что любая стратегия должна быть разработана и исполнена при участии Саада бин Муаза, который был главой племени Аус. Мухаммад бин Маслама сказал: «О посланник Аллаха, мы не сможем убить его молча, нам нужно будет что-то сказать ему, то есть, что потребуется какое-то оправдание и так далее, посредством которого Каабу можно было бы заманить из его места пребывания и исполнить приговор в безопасном месте». Взяв во внимание тяжелые последствия, которые могли возникнуть без скрытой операции, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, согласился. Таким образом, по совету Саада бин Муаза, Мухаммад бин Маслама взял Абу Наиля и еще 2 или 3 других сподвижников и добрался до дома Кааба. Они вызвали Кааба из его дома и сказали: «Наш глава требует от нас пожертвования, в то время как мы находимся в стесненных обстоятельствах. Будешь ли ты так любезен дать нам кредит?» Услышав это, Кааб подпрыгнул от радости и сказал: «Боже, это ничто перед тем днем, когда вы будете против него и откажетесь от него». Мухаммад ответил: «В любом случае мы уже приняли Мухаммада и теперь ждем окончательного итога этого. Но скажи нам, дашь ли ты нам кредит?» «Конечно», — сказал Кааб, — «но вам потребуется внести залог». Мухаммад спросил: «Что тебе нужно?» Этот жалкий человек ответил: «Оставьте своих женщин в качестве залога». Мухаммад, подавляя свой гнев, сказал: «Как мы можем оставить наших женщин в качестве залога для такого человека, как ты?» Он ответил: «Хорошо, тогда твои сыновья сделают это». Мухаммад ответил: «Это тоже невозможно. Мы не можем понести на себе упреки всей Аравии, но если ты достаточно щедр, мы готовы оставить тебе свое оружие в качестве залога». Кааб согласился, и Мухаммад бин Маслама и его товарищи пообещали вернуться ночью. С наступлением темноты они прибыли в резиденцию Кааба с их оружием, так как теперь они смогли открыто взять его. Они вывели Кааба из его дома. Спустя некоторое время Мухаммад бин Маслама или какой-то другой сподвижник быстро схватили за голову Кааба и, крепко схватив его за волосы, сказали своим товарищам: «Бейте его сейчас». Сподвижники, которые были уже готовы и вооружены, немедленно обнажили свои мечи. Наконец Кааб был убит и упал на землю.
Мухаммад бин Маслама и его товарищи быстро удалились оттуда и, прибыв к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, передали ему известие о его смерти. Когда стало известно об убийстве Кааба, шум пронесся по всему городу, иудеи были в ярости. На следующий день утром делегация иудеев предстала перед посланником Аллаха. Они пожаловались, что их лидера Кааба бин Ашрафа убили таким образом. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выслушав их, сказал: «Знаете ли вы о тех преступлениях, в которых виновен Кааб?» Затем посланник Аллаха кратко напомнил им о всех злых схемах, в которых был виновен Кааб. Это нарушение договора, разжигание войны, мятеж, использование грязного языка и заговор с целью убийства и так далее. После этого люди испугались и не сказали ни слова. Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «По крайней мере, здесь вам будет жить хорошо, в мире и гармонии, не сеять семя вражды, насилия и беспорядка». Таким образом, в согласии иудеев был подготовлен новый договор, и иудеи в очередной раз пообещали жить с мусульманами в мире и согласии и воздерживаться от насилия и беспорядков. Выслушав их, посланник Аллаха не сказал, что мусульмане убили его. Он не сказал им, в чем была его вина, в результате которой он должен был быть убит. После этого иудеи согласились с тем, что посланник Аллаха был прав. Поэтому они заключили новый договор, чтобы подобное не повторилось. Чтобы была установлена мирная атмосфера, чтобы иудеи не стали мстить мусульманам и чтобы мусульмане не стали мстить иудеям. Если бы иудеи поняли, что он был убит безвинно, то они не смолчали бы и потребовали бы выкупа. Однако они не потребовали выкупа и промолчали. Это значит, что этот смертный приговор был законным. Эта смута была хуже убийства. Это наказание было правильным. Согласно тем временам он был наказан по закону. Такое поведение иудеев показывает то, что он был наказан правильно. После этого не остается никакого повода для критики со стороны иудеев. Если бы это было сделано незаконно, то иудеи обязательно подняли бы этот вопрос и спросили бы о том, почему он был наказан. Очевидно, что этот приговор был правильным. Это было наказание, тем не менее сегодня террористы и некоторые другие государства притязают на то, что делают то же самое и считают, что это разрешено. Однако, во-первых, такая смута не распространяется, и те, кого убивают, не распространяют такую смуту. Во-вторых, в то время были наказаны только виновные в этом преступлении. При этом никто из его семьи и близких людей не пострадал по этой причине. Однако террористы убивают невинных людей, женщин, детей. Они калечат людей. Поэтому на сегодняшний день это не разрешается. Согласно тому времени, это было правильным решением, и он был наказан со стороны законной власти. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, послал хазрата Ибада бин Бишра племени Бану Салим и Мазина для сбора пожертвований. Хазрат Ибад бин Башир находился среди них в течение 10 дней, и на обратном пути он прожил 10 дней в племени Бану Мусталик.
После этого он вернулся в Медину. Повествуется о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назначил его сборщиком военных трофеев в битве при Хунайне. В битве при Табуке посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назначил его начальником своей охраны. Он был одним из очень образованных сподвижников. Хазрат Айша разияллаху анха повествует: эти три ансара были лучше всех остальных сподвижников из числа ансаров. Все они были из племени Бану Абдуль-Аша. Их звали Хазрат Саад бин Муаз, Хазрат Усейд бин Хузейр и Хазрат Ибад бин Бишр. Хазрат Ибад бин Бишр повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись к ансарам, сказал: «О ансары, вы из тех, кто подобен нижней одежде, которая покрывает свое тело. Все остальные подобны чадре, которая накидывается сверху. Я никогда не жду от вас неприятностей». Хазрат Ибад бин Бишр принял мученическую смерть в битве при Ямаме в возрасте 45 лет. Хазрат Айша разияллаху анха повествует: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, совершал молитву тахаджуд в моем доме. Он услышал голос Ибада бин Бишра, который совершал молитву тахаджуд в мечети. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обратившись ко мне, спросил: «О Айша, это голос Ибада?» Я ответила: «Да». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О Аллах, смилуйся над Ибадом». Хазрат Анас бин Малик повествует: двое сподвижников покинули дом посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в одну из темных ночей. Одним из них был Хазрат Ибад бин Бишр, вторым был Хазрат Усейд бин Хузейр. С ним было два светильника, которые освещали им путь. Когда они разошлись, светильники оставались с ними, чтобы осветить им путь. Таким образом, они добрались до своих домов. При заключении Худайбийского договора он также был вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Об этой поездке Хазрат Мирза Башир Ахмад писал: посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, выехал из Медины в понедельник утром в начале месяца Дзулькаада на 6-м году хиджры вместе с группой из 1400 сподвижников. В этой поездке вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, была и Хазрат Умми Сальма, разияллаху анха. Хазрат Нумиля бин Абдулла был назначен главой Медины. Слепой Хазрат Абдулла бин Умми Мактум был назначен имамом мечети. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, добрался до местечка Зуль-Хулайфа, которое находилось примерно в 6 милях от Медины по пути в Мекку, он приказал остановиться всем. После совершения молитвы Зухр он дал указание отметить жертвенных верблюдов в количестве 70 голов. Он сказал, что сподвижники должны облачиться в особую одежду ихрам. Посланник Аллаха также облачился в ихрам. Затем, чтобы курайшиты не нанесли вреда, он послал впереди себя Гусра бин Суфьяна. Он был из племени Хуза. Они жили недалеко от Мекки. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вслед за ним медленно продвигался в сторону Мекки. Более того, в качестве дополнительной предосторожности посланник Аллаха выдвинул вперед кавалерию из 20 всадников под командованием Ибада бин Бишра. Спустя несколько дней, когда посланник Аллаха приблизился к местечку под названием Усфан, которое находилось примерно в 2-дневном расстоянии от Мекки, он получил сообщение, что курайшиты пребывают в ярости и что они полностью склонились к войне, облачившись в шкуру гепарда. И что они хотят остановить мусульман при любом раскладе.
Также было установлено, что курайшиты отправили кавалерию из всадников под командованием Халида бин Валида, который еще не был мусульманином. С этой группой был и Икрама бин Абу Джахаль. Они приблизились к мусульманам. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, услышал об этом, он повелел своим сподвижникам сойти с этого известного маршрута вправо, чтобы предостеречь конфликт. Таким образом, мусульмане стали продвигаться по очень сложному пути. Далее говорится о событиях заключения Худайбийского договора. Таким образом, Хазрат Ибад бин Бишр тоже был среди тех конников, что отправились для получения информации. Он был очень близким и доверенным человеком посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Ибад бин Бишр был участником обета верности при заключении Худайбийского договора. Этот обет верности назывался Байтур-Ризван. Существует одно событие, которое произошло во время битвы при Зату-река. В одну из ночей посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сделал остановку в одном из горных проходов. В тот момент дул очень сильный ветер. Посланник Аллаха спросил своих сподвижников: кто сегодня будет охранять меня? Стали Ибад бин Бишр и Амар бин Ясир и сказали: сегодня будем охранять мы. Затем они оба приняли пост возле горного прохода. Хазрат Ибад, обратившись к Хазрату Амару, сказал: я буду охранять первую часть ночи, а ты будешь охранять вторую часть ночи, чтобы мы оба смогли отдохнуть. Таким образом, Хазрат Амар уснул, а Хазрат Ибад бин Бишр стал молиться. В местечке Наджар мусульмане задержали несколько женщин по причине их дерзкого поведения. Когда муж одной из этих женщин узнал о задержании своей жены, он, поклявшись, сказал: я не успокоюсь до тех пор, пока не нанесу вреда посланнику Аллаха и его сподвижникам. Он пришел к месту нахождения посланника Аллаха. Когда он увидел тень Хазрата Ибада бин Бишра в горном проходе, он сказал: это охранник моего врага. Он выстрелил в него из лука, и стрела поразила тело Хазрата Ибада бин Бишра. В этот момент он совершал намаз. Он выдернул стрелу и продолжил совершать намаз. Во второй раз повторилось то же самое. Когда он выстрелил в третий раз, пролилось много крови. Он завершил свой намаз и разбудил Хазрата Амара бин Ясира. Увидев его раны, Хазрат Амар бин Ясир спросил его: почему ты не разбудил меня? Хазрат Ибад бин Бишр сказал: я читал в намазе суру Кахф, и мое сердце не желало покинуть намаз. В таком состоянии пребывало их богослужение. Хазрат Абу Саид Худри повествует: я слышал от Ибада бин Бишра, как он говорил: о Абу Саид, ночью я видел сон, небо открылось и закрылось для меня. Иншаллах, я стану мучеником. Я сказал ему: клянусь Аллахом, ты увидел очень хорошую вещь. Хазрат Абу Саид Худри сказал: я видел, что в битве при Ямаме Хазрат Ибад бин Бишр звал ансаров: о люди, разбейте свои ножны. И после этого он отошел от людей. Он выбрал 400 человек из числа ансаров. Вперед вышли Хазрат Ибад бин Бишр, Хазрат Абу Даджана и Хазрат Бара бин Малик. Они доехали до местечка Бабуль-Хадика и вступили в очень жестокую битву. Хазрат Ибад бин Бишр принял мученическую смерть, и я увидел его лицо, израненное мечом. Оно было изранено до такой степени, что я узнал его только по знаку на его теле.
Хазрат Савад бин Газия тоже был одним из подвижников из числа ансаров. Он был из племени Бану Ади бин Наджар. Он принимал участие во всех битвах посланника Аллаха. В битве при Бадре он задержал Халида бин Хишама Махзуми. Еще в одном месте повествуется о том, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, назначил его сборщиком налогов в Хайбаре. Он привозил оттуда финики высокого качества. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, давал ему 2 саа простых фиников и брал взамен от него 1 саа качественных фиников. Посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, очень нравились эти финики. Он выкупал у него все финики. Хазрат Мирза Башир Ахмад писал: Хазрату Саваду посчастливилось полюбить посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Далее Хазрат Мирза Башир Ахмад описал это событие следующим образом. Это была пятница 17-го дня месяца Рамазан, 14 марта 623 года хиджри. Утром мусульмане совершили намаз, они поклонялись и простирались вниз в открытом поле. После этого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, прочитал хутбу о джихаде. Когда стало светло, посланник Аллаха построил мусульман в ряд и своей стрелой указал, что делать. Когда он строил их, один из подвижников по имени Савад вышел немного вперед со своего ряда. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, указал ему на то, что он должен вернуться в свой ряд. Однако получилось так, что деревянная часть стрелы коснулась груди Хазрата Савада. После этого он, обратившись к посланнику Аллаха, смело сказал: «Бог послал вас с истиной и справедливостью. Однако вы несправедливо ткнули меня своей стрелой. Я настаиваю на возмездии». Подвижников охватил шок. Однако посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, с милостью сказал: «Хорошо, Савад, ты можешь ударить меня стрелой», поднял свою рубаху на уровень груди. Савад шагнул вперед и с огромной любовью поцеловал грудь посланника Аллаха. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, улыбнувшись, спросил его: «Зачем ты задумал такой план?» Он дрожащим голосом сказал: «О посланник Аллаха, враг перед нами. Я не могу сказать, останусь ли я жив, вернусь ли я или нет. Поэтому я имел желание до своего мученичества дотронуться до вашего тела». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вознес за него мольбу. Подвижники посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обладали высоким уровнем любви по отношению к нему. Было еще похожее событие с участием Хазрата Укаша. Однако оно произошло намного позднее, в то время как это событие произошло еще в начале ислама. Подвижники постоянно жаждали любви посланника Аллаха и обретали благословение от его близости. Пусть Всевышний Аллах дарует этим звездам высокую степень достоинства. Пусть Всевышний Аллах дарует нам понятие об истинной любви к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.